Говорят, будь мужчиной. Твои джинсы слишком узкие. Спортивки для гопников. Надень костюм. Ты слишком прилежный. Будь мужчиной. Опусти бороду. Это слишком неопрятно. Одевайся стильно. Зачем тебе красная шуба? Нет. Ты выглядишь как деревенщина. Ты уникален. Не крась волосы. Это не для мужиков. Будь серьезней. Не будь занудой. Ты должен служить в армии. Не служил? Не мужик. Служил? Год жизни впустую. Ты слишком черствый. Что ты чувствуешь? Будь мужчиной. Мужчины не плачут. Уделяй внимание своей девушке. Ты чё, подкаблучник? Маменькин сынок. Позвони маме. Ты дрыщ? Нет, это слишком. Работай, работай, работай. Ты слишком много работаешь. Семья важнее. Сколько у тебя подписчиков? Ого, классные видосы. Хобби должно быть мужским. Просто будь мужчиной, говорили они.